Не задумываясь, мы пользуемся бумагой, мебелью, сделанной из дерева. Мы очень ценим деревянные дома. И высаживая каждое деревце, мы всего лишь отдаем долг планете. Когда-то вся территория Европы была покрыта лесами. Сейчас их почти не осталось. То же самое происходит и в России. И только от наших с вами совместных усилий зависит, смогут ли будущие поколения гулять по своим собственным лесам.